Привет, вы на канале о нашей жизни. Сегодня я буду показывать видос, когда эта бешеная собака есть все подряд. Смотрите, тут кабачок. Это первое. Будем давать ему кабачок вот отдельно. Так. Второе, помидорчики. Помидорчики собаки вообще не едят, но мы решили попробовать. Эта собака такая, что съест. Третье, огурец. Огурец, вот обычный огурец. Третье, кукурузные палочки. Булочки. Лучок. Лучок. И кабачок для первого. Первое даем, смотрите. Мы даем кабачок. Вот. Оп, смотри. Так, оп, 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 смотри. Съел. Так, кабачок под номером 2. Есть тоже. Есть. Дуже смачно. Третье. Оп, оп, оп. Съел трэш. И кабачок под номером 4. 3. Так, все. Второе. Помидорчик. Помидорчик. Съел. Так. Оп, давай, давай. Оп, помидорчик, оп, вкусный. Папа, вкусно тебе? Вкусно, да? Так, смотри. Третье, огурец, огурец. Сиди в лавоту. Не кидай. Неразборчиво. Так, ну ладно, я его кидать уже не буду, потому что на камеру не буду. Лук. Сейчас, подожди. На. Да вот и лук. А. Он не видит лук. Да, лук он... сожрал. Нет, он его не съел еще. На, Боба. Палочку хочет. Лук он не на ест. палочку. Он есть лук. Он лук съел. Да? Да. На, Боба, вот. Палочку съел. Так, на лук. На, смотри. Оп, на. На. Одна уже, кушай, на. О, съел. А нет, он не ест лук. Он не ест лук. Да не, он должен. Я только узнал, что он его не съел. Вот палочка. Кукурузняная палочка. Есть. На. Оба, на. О, съел палочку. И вот палочка под номером 3. Да не кидай ему. Он ее съел. О, лук, смотри. Последняя, на. Оба. Лук. Надо все-таки, чтобы он его съел. На, Боба! На. А, он еще вишню. Сейчас я вам вишню. А, да, вишни есть. Вишня это самое такое хорошее. Да, вишенку. Вишенка, вот я. А, и косточку одну. Самое- Вот, вишенка. Так, вишенка, на, Боба, будешь вишенку? Да, а вот это скушал. На хвостик с вишенкой, да, Баба. Оп, на. На. Я боюсь его. Так, и вишенка. Вот мы ее разрубим, смотрите. Косточку. Вот дай. косточка самое главное. Так, Баба, подожди. Так, да, видишь, сейчас, подожди. На. Косточка самое главное. Слушайте, как хрустит. Сейчас, подождите. Ну, за это просто надо поставить лайк. Просто лайк. Ну да. Лайк за то, что Боб есть все подряд. Пишите в комментариях, светится еще Бобби в наших видео или не надо. Да. И Мы можем приготовить еще что-то пострашнее. напишите еще, Какие продукты? есть ли ваши собаки, которые И хавают напишите, какие продукты. туда. Тихо. И пишите, какие продукты еще ему надо додавать, Да. чтобы вы проверили. Блин. Еще хрустит. Он ее глотает. На. Оп. Достань. Достал. Ну, еще. Ну вот. Баба, что больше? Все, пишите в комментариях, что ему давать, овощи или Это собака фрукты. бешеная. Пишите, что Я надо, ему- мы будем ему давать. Я еще хочу проверить, есть ли он сгущенку. Да Я, на короче, изи. следующее видео мы попробуем выложить, как он ест. Смотри на язык его. Он ее язык есть все подряд. Я такую собаку еще не видел.
Вон его дом, посмотри. Мы ему целую кастрюляку борщу даем, а он ее хавает на изи. Все, всем Всем пока. пока, ставьте лайки. Мы будем снимать видео, это только для вас. Это Боба, если что. Всем удачи, Это всем пока.